Благослови, Владыко. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Честных, небесных сил бесплотных, честного славного пророка Претечи и крестителя Иоанна, святых славных и всех хвальных апостолов, и живых святых отец наших, и вселенских великих учителей, святителей Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, и живых святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского, чудотворца, святых равноапостольных, Мефодия Кирилла, учителей славянский, святых равноапостольных, великого князя Владимира и великие княгини Ольги, Кижева, святых отец наших, святитель Михаила, первого митрополита Киевского, первосвятителей московских и всея Руси, Петра Алексеионы, Макария Филиппа Ио, Ермогена и Тихона, митрополитов московских, Филарета, Иннокентия, Макария, святых славных и добропобедных мучеников, новомучеников и исповедников российских, Владимира, митрополита Киевского, Вениамина, митрополита Петроградского, Петра, митрополита Крутицкого, Иллариона, архиепископа Верейского, святых царственных страстотерпцев, преподобно мучениц, великие княгини Елисаветы и инокини Варвары, преподобных и богоносных отец наших, преподобных отец старцев Оптинских, святых праведных Иоанна Кронштадтского и Алексея Московского, святых блаженных Ксении Петербургские, Матроны Московские, святых и праведных Бога Отец Иакима и Анны, святаго священномученика Николая и же Верхнем Гнутове, преподобной игумени Арсений, усть Медведицкой, и всех святых, молим Тебя, многомилостивый Господи, услыши нас грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже наш,
благословив и пять хлебов, и пять тысяч насытив, сам благословив и хлебы сия, пшеницу, вино и лей, и умножить сия во граде сем и во всем мире Твоем, и вкушающий от них верное освети, яко Ты си благословляй, освящай всяческое Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Господь заступит меня, Господи, да ярости Твоей влечишь и меня, не же гневом Твоим накажешь и меня, яко стрелы Твои он зоши во мне, и утвердился на мне руку Твою, несть исцеление плоти моей, от лица гнева Твоего, несть мира в постех моих, от лица грех моих, яко беззаконие моя превзыдоши главу мою, яко бремя тяжко тяготеши на мне, восмердеши согниши раны моя, от лица безумия моего, по страдах и слякохся до конца, весь день сетуя по ждах, яко лядвие мое наполнившееся поруганий, и несть исцеление плоти моей, возлоблен бых и смирихся до зела, рыках от воздыхания сердца моего, Господи, пред Тобою все желания мои, и воздыхание мое от Тебе не утаися, сердце мое смятейся, поставь мне силы мои, светлочу моею, и Твоя несть со мною, друзья мои, искренне мои, прямо мне приближишься и сташа, и ближняя моя, далече мне сташа, и нуждах усе ищи душу мою, и ищи слая мне глаголах усуетная, и листину весь день поучахуся, аз же яко глух не слыша, и яко нем не отрезаю уст своих, и был яко человек не слыша, и не моего усте своих обличения, яко на Тя, Господи, уповав, Ты услышишь, и Господи Боже мой, яко рех да никогда порадует меся врази мои, и никогда подлежатеся нога моим, на мебе речи ваша, яко аз рано готов, и болезнь моя предо мной есть выну, яко беззаконие мое аз возвещу, и попекуйся о гресе моем, врази же мои живут и крепишь, паче мене, и множество ненавидящими бесправды, воздающими зла и возблагая, о богах мне за него не облагостыню, не оставь мне, Господи Боже мой, не отступи от меня, вон мне помощь мою, Господи, спасение моего, не оставь мне, Господи Боже мой, не отступи от меня, вон мне помощь мою, Господи, спасение моего. Вон мне, премудрость, вон мне, пропинен глаз четвертый, море видей побежи, твердо возвратися вспять. Море видей побежи, твердо возвратися вспять. Что тебе есть море, яко побегло иси, и тебе, Иордане, яко возвратился иси вспять. Море видей побежи, твердо возвратися вспять. Море видей побежи, и оно возвратися вспять. Господу помолимся, яко свят еси, Боже наш, во святых почиваешь, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во время оно приди Иисус от Назарета Галилейского и крестися от Иоанна в Иордане, и Аби восходя от воды, видя разводящиеся небеса, и духа яко голубя сходящая нань, и глаз бы с небесе,
Ты еси сын мой возлюбленный, о нем же благоволи. Святым и благим, животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Во веки веков. Аминь.